Говорят, кому прививки делали, у всех непонятно что, вкусовые меняются. Так может у тебя теперь сосиски кислые все? Не знаю, водка до сих пор больше. Всем привет! Наконец-то сегодня состоится открытие сезона по твердой воде. Сегодня воскресенье, тишина, как видно, никого особо нету, уже светает. Сейчас ребята подъедут, перегрузимся и поедем на озеро. Немножечко порыбачим, полюбуемся природой, подышим. Так что я приглашаю всех, кому интересно, посмотреть. И удачи! Вот и первая удочка. Да, высоко стабильно. Высоко стабильно. 20. Так, Давай прием. еще весны попробуем. Кому еще? Ага, отлично. Хороший окушок. Кто-то уже. Вася у нас поймал уже одного окушка.
Сразу понятно, кто больше всех на рыбалку хотел. Ножик я не взял. Где-то с топориком сейчас щепочек наделать. Смоленистый. Ну, даже не столько смоленистая, сколько просто сухая. Но смола все равно присутствует, потому что запах идет. Но бывает камлевая часть, когда древесина аж такого яркого оранжевого цвета. Она насыщена аж смолой, даже коричневатая такая. Вот она-то, конечно, горит. Отлично. Примерно вот такие щепочки получаются. Запах вообще вот такой. Приятно вообще. Сейчас немножечко возьмется, пойдет процесс. Пришлось немножко раздвинуть, не хватает немножко кислорода. Сейчас, ну, минут 15 подождем, будем чай пить. Природа сегодня подарила нам прекрасную погоду, тихо, даже дождик прошел. Удивительно, -7 температура в машине показывает, идет ледяной дождь. То есть едешь, и у тебя лобовое стекло покрывается корочкой ледяной. И ничего не видно. Дворники еле справляются, но мы ехали как-то. Сейчас дождь перестал идти. Такой ощущается легкий морозец. Солнышка не хватает только весеннего. Вот так снег лежит, как покрывало ровное белое. Идеально просто. Ну, костер в свою рабочую фазу запустился. Горение уже без отрыва, мощное. В таком огне быстро все закипает. Можно сварить и уху, поджарить все, что хочешь, испечь. И горит он часами. Даже такое бревно меньше 20 сантиметров прогорит. За 2,5 часа, наверное, только. Чайничек наш закипел.
Там рыбаки уже идут. Я сегодня за Кука. Сейчас покажу преимущество, самое главное, этого костра. Преимущество это заключается в том, что его можно перенести в любое место голыми руками. Вот так вот берем, лишь бы шапка не загорелась. И вперед. Но Чай заваливает. рыбачки. Вот и костер на другом месте стоит. Идем чай пить. А записывает звук? Да. А Ромыч обловился. О, плотва, ничего себе. Ого. Ого. Плотвичка. Оставил, вон на парыш был. Я насадил. Не, да, Тёма насаживал. Он достал Бля. съедено. Понятно. Теперь Вот. чья рука? Главное, у меня-то так Заварила не клюет. Говно у него бывает. Плотвечку взяли. Видно оттиск, поэтому берет. А такое, да, тянулось это. Ну, Уверен. А что, окунь вот этот, он не такой это самое. Крупный, он берет только это. Тёгает так. Вот у нас профессионал просто объясняет, как у нас рыбу надо правильно ловить. Да. И Вася тоже он взял настоящий. Вот вас дела. Да. Опа. Вообще. Ну, плотва такая в руку. И тоже на блесну, да? На блесну, да. Ну, хорошая плотвичка. Ну, Тоже это- настоящая. Иди проверь, а что у тебя только? У меня был. Да сними ты этот рад. На балансир будет лечь, наверное, на 2 ладно. килограмма. Не клюет. Ой, как слушай, она закрутила так. Ну, отличные плотвички такие. Ну, Обратно в лунку фига. Вася, не поверят, что ты вытащил ее. я ее это. Вытаскиваешь. Я подошел, дернул, а она туда ее утащила. Походу надо, да. Тут надо сверлить лунок, все удочки выставить и идти пить чай, блин. Да. Потом приходить, плотву снимать. И плотва-то Это такая получается третья у нас плотва, которую мы оставили. сковородница, но. Я еще вон сейчас свою не проверял удочку, может тоже сидит. Ну вот. Пошевелил. Такая, ребят, рыбалка сегодня. На неподвижную берет хорошо. Так, Переверни ее. я понял. Ромка, что-то тянет. У меня бы леска лишь бы не порвалась. Что там такое дикое? Ах, не знаю, еще, но вроде еще сидит. Может, плотвичка хорошая, что-то понять не могу. Может щипать даже, не? О, нет, кусок нормальный. Был, я думал, О, что-то вообще Они вот, хорошо слушай. сопротивляется, ну. во, смотри какой ее Красавчик, чистый. ну. О, полосатик, матрос. На проводочку попал. На проводочку? На проводочку. Отлично. Ну, что за крашик? Тёма, ты, наверное, будешь плакать. Что такое? Так мы ловим его нет. Поймал? Да ладно. А, это их? Тёма, ты их съеливаешь. Почему ты съелишь, начинает сливать. Опа, Сейчас меня обсверлят, наверное. ушел. Ну, что ты будешь делать? Я тебя не позову Такое- на лунку, Тёма. Озерный. Ну. А чё, бывали случаи, когда позовешь и все? Ну вон, смотри, я его на эту позвал, был, ладно. Попробуй вытащить, у меня не получается. И он его всем вытащил, да? Ну давайте, хоть разочек-то на камеру клюньте.
На камеру клевать никто не хочет. Ну, как только это. А так иначе замерзат батареи. Надо убирать. Ну что ты? Зашел, местечко еще. Наконец-то. Наконец-то. Удалось заснять поклевку. Пошла жара, ну. Ромыч, возьмешь перчатки? А? Перчатки возьмешь мои? Надо? Там идешь, да? Там, да? Надо пробовать потихоньку сюда отходить. Видно, А у меня какой-то к вечеру ближе отходит от берега. Кормится дальше. клонул. Помнишь, замёрз один покидывал? Большой, да. Один ушел, у самой лучше ушел и тишина. На этом озере есть тоже хорошее. По рассказам бывалых. Так, тут у меня тут кукушки хорошие тут попадаются. По рассказам бывалых, кто вот, ну вот, старики сюда ездили, всегда попадались налимы крупные. Может быть, сейчас, конечно, такого нету. Да и не ловит особо народ тут. Ну, вообще, в принципе, не остаются на с ночевкой там и так далее. Самоловки не ставят. Жерлиц, самоловки. Половили день и уехали, и все. Излушек-то нет. Такие пошли снасти проверять. Удочки поставили, щучку бобили опять. День заканчивается, 3 часа дня, уже темнеть начинает. В общем, решили мы собраться. Вот наш улов на сегодня. Такая вот горочка, не знаю сколько здесь, ну может штучек 30-40. Ну не 40, 30, наверное, скорее всего. 5 плотвичек хороших, оставленные кушки. Мы довольны, очень, что все-таки открыли сезон зимней рыбалки. Тишина на озере, полный штиль, ни звучка, ничего. Если не говорить, прислушаться и голосов не будет, ребят, то, наверное, можно услышать, как сердце бьется. Настолько тихо. Ладно, сейчас снимаем удочки, едем домой. Всем пока.